Слава Богу, Дума отца, мы участвуем по-русски, потому что он пишет, содержание сердца, говорю по-русски. Знаете, если я, я, я слушаю братья состав и наши молодые братья совставить, и нет ничего прекраснее, дальше прославить Бога, Бог сотворил небо и землю. Он сотворил всех нас. Он все сотворил видимое и невидимое. Для чего Бог все это сотворил? мы знаем только для того, чтобы все то, что сотворенное Богом, оно воздавало славу Господу. Помните первое послание что они заменили, заменили Бога на двоих и начали поклоняться два. Заместо того, чтобы поклоняться живому Богу. а почему это произошло, как говорится, такое? Самое, самое, ключевое, что эти люди, они осуетились в своих условиях. Что люди занимаются суетой. И самое страшное это суета. Мы все знают прекрасно, что не просто так говорил да, Эклезиас, он же не просто так говорил, что суета, сует и томление духа. Это самая опасная суета. Мы часто говорим, кто засуетился, засуетился, ну, не бодрствовал, не прочитал Слово Божие, не помолился, а суетился, много работы, суета, суета. И вот эта суета, которая она приводит каждого верующего человека или знающего, тот, который знает о Боге, очень печальное последствием. Потому что в суете, когда человек находится, не можем прославить Бога. Потому что, знаете, когда люди приходят на собрание, и когда ты пришел сюда, не, не, думая о том, что ты примешь от Бога, если ты приходишь сюда, и я иду сюда, и я даже, даже себе не думаю о том, что я встречу с Богом, что я от Него получу Слово, Потому что вера приходит от слышания, а от Слова Божьего. Если я сюда просто автоматически иду, то Библия говорит, что они худо делают. Худо делают. Если мы сюда просто идем. Это прежде всего, я никого не обращаю, прежде всего я говорю о себе, что если мы сюда идем как живому Богу, не просто чтобы Бога увидеть, а чтобы Господи встретиться, чтобы иметь общение в Боге, чтобы Бог Иисуса Христа начал действовать в моей и в твоей жизни, тогда мы на правильном месте и правильном положении. Если мы бы просто пришли послушать молодых братьев, показать себя, свой наряд, свой внешний вид, свою новую прическу, свои новые какие-то там устои, правила, какие-то внешние, опять же, атрибутики, это проблема, это печаль, вообще печаль христианства. Мы идем перед живым Богом, Мы приходим к Его престолу благодати. Мы приходим к Его Святым благодарям. Мы приходим для того, чтобы от Него получить это Слово, которое могущее нас должно говорить, оживить. Его Слово, которое проникает в нас, разделяет полностью все составы, все наши намерения, Бог знает все наши положения. Почему мы идем сюда? Для чего? Чтобы исцелилась наша душа? Чтобы мы получили благословение? Или для того, чтобы просто здесь отсидеть галочкой для того, чтобы я опять был на собрании, ну, увидел кого-то? Да. Братья и сестры, я никого не обещаю. название Дома на молитвы. А что такое молитва, мы знаем от общения с живым Богом. Это то, что общение, которое ты должен услышать от Бога непременно, чтобы мы ожили, каждый из нас. Я также, как и братья говорили, я также благодарен Господу Богу за то, что брат наш и, и, Андрей, и, и, значит, и Вася, знаете, которые пришли и благовествовали, и вы, и братья и сестры, и которые нам воспевали, которые служили нам от всего своего немения, от всего своего желания, хотения, знаете, вы посеяли то живое слово, которое произвело действие. А какое действие оно произвело у нас? Покаяние. Это самое величайшее, что только может быть. Это великое Божие чудо. Когда, знаете, я всегда просто поражаюсь, я смотрю на братьев, которые благовествуют, новообращенные братья, которые в Господе уже стоят, которые уверовали из тех же узников. Знаете, для Бога это, это вообще это такое, знаете, как триумф. Ликует просто небо, ликуют ангелы. Я верю в это, что когда, знаете, когда блудник он перестает блудить, когда вор перестает воровать, когда убийца перестает убивать. Когда злой человек, он станет добрым, когда тот преступник, Аферист, который обманывал людей, который говорил ложь, обманывал, говорил истину, и говорил о Божьей любви. Кстати, человек, который черствый был, который держал награду или нож в своей руке, а он говорит о любви Божьей, о благодати, и говорит, братья, э, наполняйтесь любовью, милосердием, будьте друг к другу нежны. Такое, я вообще, я просто, Я хочу я не знаю, как и вас, когда я слышу от братьев своих, которые покаялись в мусор, и говорю, будьте друг другу нежными, Боже, это же вообще это для меня, для меня это самая сильное слово, которую я сегодня услышал. Не так, как это нежность, знаете, чтобы я был нежен по отношению к вам, по отношению к каждому человеку, потому что Библия говорит, вы помните, мы можем, либо сейчас посчитать, как на проповедь, да? Там говорится много, какие мы должны быть, в чем категория блаженства. И там в конце этой, этой главы, там много стихов, том говорится, в каком случае мы можем быть детьми Божьими. И там, если мы внимательно будем считать, что детьми Божьими мы можем быть, когда мы начнем благословлять тех, кто нас ненавидит, кто нас проклинает. Вот это и есть состояние Божьего сердца. Понимаете, когда его распяли, когда его плевали, а он смотрит на них, говорит, очень прости, я бы не веду, что говорят. Это дело уже любовь. Пусть Бог, знаете, нас наполнит наше сердце такой Божий у него на сердце Бог положил о том, что проповедует о спасении, что будет суд, да и аминь, он будет над грешными людьми. Бог будет разделять, как брат читал, козлов от Бог будет давать награды овцам, козлам же будет, вы знаете, вечные муки. Но сейчас, сейчас ныне время, время благоприятное, время спасения, о том, чтобы возвещали благую весть, спасительную весть. большую ответственность, потому что мы от Бога приняли спасение. Мы от Бога приняли благую весть. Для чего? Для того, чтобы мы ее дальше передавали. Это святая эстафета, которую вы нам передали. Мы должны дальше передавать. И каждый из нас это должен говорить. Какое бы мы ни были положения, знаете, милосердие Божие по отношению к нам, всегда проявляется каждое утро. Потому что мы велика милость, потому что мы боимся Бога. Вы его с ним отношения. И теперь мы, Господи Боги, с каждым из нас имеет большую ответственность. Когда мы проходим мимо какого-то, знаете, или бомжа, или алкоголика, или наркомана, и и мы просто проходим мимо и говорим, Боже, ну благослови этого человека, пусть он покаяется, Или когда бедный человек, который просит милости, мы проходим мимо. я покаялся в какой церкви, что, я, знаете, что вы <клевые> не делали, что вы мне даровали эту любовь. Когда, когда сестры, которые приезжали, вот эти сестры, когда эти торги тащили, вот эти, эти банки, это все. Оно не так, знаете, как хотелось этого кушания, просто это, это знаете, это внимание. Потому что я вырос без мамы, я знаю, что когда мамы нету. А тут матеря, в Господи, просто идут, и, знаете, служат. Я пусть пусть Господь полностью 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 Я также вас полностью Благословляю полностью ваши полностью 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 такие полностью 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 полностью